Я хочу поздравить нашу команду сегодня. Мы выиграли очень в тяжелой борьбе. Также я хочу отметить команду «Быкакиев», что она, несмотря на то, что у них много играло молодых ребят, они проявляли характер на протяжении всей игры и доказывали свою состоятельность для тренера, для города. И показывают, что они хотят расти и хотят играть в баскетбол на высоком уровне. Игра получилась немного неровная. Первую половину мы проиграли, но вторую половину были легкие, как говорится, в баскетболе качели в одну, то в другую сторону. Ну, я рад, что часа весов на данном этапе склонилась в пользу моей команды. Как вам нравилось против своей бывшей команды, которую вы отдали сколько много, Я так скажу, над этим я никогда не задумываюсь. Бывшая команда, выходишь и делаешь на площадку то, что от тебя требует тренер в мере своих возможностей. Ја нисам видео ни статистику, да мога да кажам. I didn't see the stats to say immediately about Мисли да смо искористиле нашим искуством. Да приведеме утакмицата крају како што желиме. Я не смотрела еще пока статистику для того, чтобы сказать какие-то результаты. Но думаю, что э, мы использовали весь свой опыт для того, чтобы э, показать ту игру, которую мы показали сегодня. Имали проблема, когда когда блокада у леджа. У нас было э, немало проблем на в защите, в защите сзади, а также ну, в отражении атак. И Mislim da smo suviše opušteno odigrali zadnja tri napada, mislim da je to već kraj, pa smo doveli u pitanje i utaknicu. Mi ne pripinjali maksimum usilij u vrijeme posljednjih troh napadjenij, kateri što ostalo se malo do konca igre. Jer smo odigrali neorganizovano, bez principa kako i treniramo i kako govorimo da, da se odigraju zadnji napad i postavke igrača. Мы не, мы не играли так же организованно сегодня, как мы обычно ведем себя организованно на тренировках. Точно так же мы не были настолько настойчивы и настолько агрессивны, как мы это обычно делаем во время тренировок. На краю мы имели и встречи, с обзором, да, мы имели лопту и скок, и не, не сад не знаю, Вукусавич, да мне объяснил, за что я шутировал задние нам очень повезло в конце игры. Я даже не могу э, объяснить, почему. И, наверное, мой игрок точно так же не сможет объяснить, по какой причине вот так быстро он смог забить. И как мы победили, так и, могло и Киев, и это было заслужено. Даже не знаю, как нам повезло, но если бы э, Киев выиграл э, сегодня, наверное, он тоже за, э, заслуживает победы сегодня. Я им желаю удачи в Желаю удачи команде Киева в, следующем, в следующей игре чемпионата вот сказали, не были сегодня настроены, не были достаточно агрессивны, не были достаточно дисциплинированы. Почему? Рассчитывали легкую победу держать? Нет. Нет. Сейчас надо да, да анализировать все, и то быстро в, гостиницу, и да все смотримо, где мы сделали ошибку. Я не знаю сейчас, да скажу, что это проблема. Вы согласны с тем, что сегодня не столько Галичина выиграла, сколько Киев просто проиграл? Кај, и, ja, ја ja и, не смотрил како какви смотрил, ја, ja, ја ja смотрил са плашатка. И, и, и се час да смотрим на DVD да, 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 да скажу то, то же што ви сказал. Наверно, вам этот вопрос уже задавали по поводу ВКС. Значит, с чем связано тем, что он в этом сезоне пока как бы не показывает, что он прочит? Потому что все команды знают, как он играет. И все играют трап на, на Вукасавлевича.

I kind of feel I fought for the for the loss, not not because of the last shot, but more so because of uh, the when it was tied up 73-73, and I gave up the three-point shot. We started uh, we started our game, and I can't say that we started uh, with победы. либо с проигрышем, мы старались как бы всю, всю, игру вести. Я думаю, что когда счет был 70, 73, по-моему, там 73, да, и когда соперники забили трехочковый э, бросок, тогда это, ну, как бы в игре наступил поворотный момент. Скажите, пожалуйста, вы приехали играть или вы приехали учиться играть в Украину? Uh, You know, grow my talent as well as you know, help the team win.

put together uh, 40 minutes of uh, good basketball I think and uh, you know each of the games will you know we'll play good for around 35 minutes and then we'll have a five minute stretch where uh, you know we're not playing well and I think we're getting better but um, you know as today I think it you know it went down to you know the last two minutes so you know I mean we were we retired were with uh, I think like under two minutes left so I think we're getting better it's just uh, we just got to put together 40 40 good minutes. Наверное, скорее всего, что мы не предприняли максимум усилий на протяжении всего периода игры, хотя бы там на протяжении 40 минут. Мы могли играть 35 минут хорошо, и где-то каких-то 5 минут нам не хватило, либо 2 минут нам могло не хватить. То есть не дотянули немного. К сожалению, мы уже выиграли 4 раза. Проиграли? Проиграли? Проиграли. Проиграли 4 раза. Но я думаю, что наша команда Каждый игре лучше. Сегодня мы сыграли без американец. Он очень важен для нашей команды на подбор. И что я думаю, мы очень хорошо сыграли, но без подбор мы не сыграли без тепрали. И без тепрали это очень важно. 40 Četiri podbor, a 27 podbor Bekakijeva. Ja ti želio bih rekao, zašto bi preigrali. Što mi možem trebamo da radimo? Ja, što ja mislim, je... Ja sam Američan, Jones. Вся команда должна э, работать. Мы получили подбор. Но сегодня наши э, Високи не получили э, подбор. Потому что э, guards Защитники. Guards. Guards. Защитники. не Неплохо. Очень хорошо. мы должны выиграть один игра. Наша команда нужна Конфиденс. Уверенность. Нам нужна уверенность. Уверенность. Я прошу прощения, но и мы каждый день очень хорошо работаем. Каждый день наша команда очень хорошо работает в зале. Но, может быть, у нас нужно время. Может быть, у нас нужна, как это слово называется? Как он? Уверенность. Уверенность. Наверное, не секрет для вас, что если Ли оставить без плотной опеки, он забил. Сегодня его оставляли без плотной опеки, он забивал, практически сделал добро. Он снайпер. сегодня. А как он бросает? Три очка. Три раза в восемь шат бросать. Восемь бросков. Бросков. Это не что наша команда на защите, мы we decide to give him only one option, three. The biggest problem Наша команда давала ему возможность забить трехочковый, но он обошел их и как бы подошел и бросил, наверное, из-под кольца. Почему обошел? Потому что мы сыграли плохая защита. Потому что на четвертой позиции ли лучше с кем Швет или Бобров сегодня. Что вы можете сказать про полежа Он первый раз сегодня вышел и так в принципе не было. Может быть он не готов. Мы попробуем. Он сыграл. Они сыграли. Но он молодой. А сколько минут он сыграл в прошлом году? e a